Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. И сегодня у меня видео о пустых баночках, которые закончились у меня здесь в Питере. Я сейчас нахожусь в городе, покажу то, что позаканчивалось здесь, а потом уже еще на даче. Либо отдельное видео, либо, скорее всего, досниму и смонтирую. Значит, у меня закончился желтковый желеобразный шампунь для волос любого типа. Но я когда-то таким пользовалась. Шампунь очень классный, в принципе, меня устраивает. Вот, хотя объем здесь совсем маленький, 7,6 грамм. Вот, ну, не, работает он очень классно. Но, в принципе, это сейчас получается даже не очень бюджетно, честно говоря. Также к нему в пару у меня был бальзам «Утренняя роза», 85 миллилитров. Ну, у меня, я не помню, но, по-моему, я по парами и такие покупала, но когда я что-то выбирала взять с собой в Питер, получилось собрать вот такую парочку. Хороший бальзам, приятно пахнет, хорошо справляется со своей задачей. Дальше у меня была парочка шампунь и бальзам от L'Occitane. Вот такой шампунь и кондиционер, короче. Два пробничка. До этого у меня было тоже два таких пакетика, сашетки. Наверное, лучше было, конечно, использовать сразу 4 сашетки. Вот, потому что у меня волосы длинные, ну что я могу сказать, шампунь, конечно же, не пенился, ну, вроде как волосы и мочалкой, конечно, не стали, ничего такого, но я все же люблю, когда шампунь пенится. Ну, и кондиционер, мне этой сашетки было маловато, поэтому сложно сказать, аромат приятный. Тоже могу сказать про вот такой шампунь. Взяла сашетку, потому что я знала, что у меня вот это осталось, надо добить. Но само по себе, не знаю. Вот опять же, даже можно было, наверное, не показывать. То есть нужно, вот у меня что, от Faberlic всякие сашетки, нужно сразу 2-3 пакетика использовать. Потому что, иначе очень сложно. Есть у меня еще... Тамар, привет тебе и спасибо. Вот дарила мне такие пробнички. Так, фокусируйся. Что за ерунда? Вот. Довольно много. Здесь вот маска. Я ее использовала и на шею, и на лицо. Ну, в принципе, ничего плохого точно маска не сделала. Дальше, после сразу я от этой же марки использовала... типа как сыворотку. Здесь ничего по-русски не сказано. Сыворотки мне хватило, по-моему, даже на 2 раза. И дальше у меня был крем. Крем, если я не ошибаюсь, вечерний, вроде бы. Ну, крема мне тоже где-то на 2 раза хватило. Я не экономила, просто так получилось. Ну, знаете, с 1-2 применений... Я, конечно же, ничего такого глобального сказать не могу. У меня еще пробники есть. Вот маска есть и сыворотка есть. Попользуюсь. Там уже расскажу, наверное. Вот. Ну, с 1 раза точно ничего особо не понятно. И от Essence выбрасываю. У меня такой мусс. Я его использовала как... база под тени, но использовала я редко. И, в общем-то, эта штука высохла. Баночка такая вот стеклянная. Я не знаю, может быть, конечно, есть смысл туда что-то перекладывать. Сейчас выбросить вот этот мусс. Помыть баночку. Повторюсь, поскольку она стеклянная, может быть, будет даже хорошо что-то туда складывать. И еще у меня была вот такая сашетка. Половинку я в Москве показывала, а половинку использовала здесь. То ли база какая-то, то ли флюид. Тоже я не впечатлилась. Не знаю. Честно говоря, вот это видео, как можно
понять про всякие сашетки, миниатюрки. Ну вот, если от каких-то продуктов ожидается мгновенное действие, то я совершенно не заметила. Ну, а где-то, видимо, нужно все равно пользоваться долго. Но, например, вот L'Occitane шампунь, у меня не возникло желания купить еще. Хотя я марку L'Occitane люблю, но вот шампунь бы я брать не стала. Почти закончился от Avon Senses гель для душа мужской. Он как бы и гель для душа, и шампунь. У меня тут шампунь закончился, и все шампуни, которые тут были, и мужские, и всякие, мне не подошли. В том числе и Lancelot, хотя классные ароматы, но не пенилось ничего, а это нормально пенился. И надо сказать, что в мочалку волосы не превратил, но, конечно, средство там, какой-нибудь спрей, наверное, был нужен, но у меня его тоже не оказалось, поэтому я обошлась и так. А вот эта вот штучка, ну, короче, шампунь тоже не пенился, мало для меня, как-то так. Аромат классный у Гималая, вообще средство хорошее, это уже вторая у меня сашет, ну, тюбик. Супер. Влажные салфетки для интимной гигиены, они мне больше всего понравились, хорошо напитаны, приятно пахнут, вообще супер. И, кстати, цена. А вот эти салфетки стоят чуть подороже, тоже хорошие, но менее напитанные, в общем, те лучше. Как-то так. И вот маска от Сетуа, она у меня была в старом оформлении, но это тоже уже давно лежит. Классная маска, ничего плохого сказать не могу, лекала нормальные, действие хорошее, лицо свежее. И вот это вот на 3-4 раза хватило. Ну, какого-то быстрого эффекта от этой маски я не заметила, но лицо приятное на ощупь, такое свеженькое. Вот. Вот это масло от Нюкс понравилось. Там маслица, мы с любимым вместе пользовались. И скрабирующие частички нежные. Но скрабируют супер, кожа просто вообще бархатная. Потрясающе. Очень понравилось. Аромат хороший. Так что вот Sephora. Ну, это как бы гель. Ну, под крем, как я поняла. Ну, приятный, не могу ничего такого прям супер сказать особо. Ну, гель и гель. Так, вот эта маска, она была вот на такой бумажке, вот, и тонюсенькая маска, так было приятно. Ну и, в общем, кожа такая свеженькая. Я уже в Москве, но продолжу тему именно питерских пустышек. Я забыла показать вот эту штучку. Это, сейчас скажу, Milky Boost от Clarins. Ну, такой типа оттеночный флюид для лица. У меня 2 такие сашетки. Тамара, огромное спасибо за то, что дала попробовать. И, ну, вы знаете, вообще, вот так вот это с обратной стороны выглядит. Такая белая консистенция. И аромат, он такой фруктовый, яркий, я бы сказала, довольно навязчивый, но в целом он как бы приятный, хотя, конечно, странненько, когда тональник так пахнет. Как только он попадает на кожу, он становится таким, ну, телесного цвета. Я бы даже сказала, подстраивается под кожу. Ну, нет, может быть, конечно, просто это мой оттенок, потому что здесь 0,2. Да, здесь все-таки оттенки стоят. Я обычно, ну, я беру от единички до 3, вот так вот. Мне это все подходит, поэтому по коже тоже разносится хорошо, маской не лежит, вот. Но я, поскольку брала это с собой на дачу, я как бы воспользовалась, ну, 2 раза. И там еще осталось на 3-й раз, но уже подсохло, и, к сожалению, как бы подсохло. Ну, в целом нормально, но я не знаю, как бы пошла бы я покупать полную версию или нет. К тому же, ну, надо почитать вообще про это средство, потому что как его используют, как сверху еще что-то наносят или так. Но в целом мне понравилось, то есть ничего плохого сказать не могу. Но единственное, вот аромат. Мне он как бы понравился, я отметила, что он немножко навязчивый, но поскольку он для меня приятный, мне это не напрягает. А вот для кого это важно, чтобы никаких вот этих
запахов не было, то имейте в виду. Вот, и я еще вот эти вот штуки показывала, маленькие сашетки, и говорила, что вот они были на бумажках. Ну вот, собственно, вот так вот это выглядело. Такие вот открыточки, ну это типа маска. И у меня таких масок много, поэтому, наверное, может быть, стоит их поделать. Может, курсы, может, как. Но, честно, ну да, наверное, я поделаю их, скорее всего, курсом, потому что долго они лежать не могут, ну, не бесконечно, да. В Питере у меня все эти, допустим, тоже маски есть, база, ну, как бы сыворотки все эти, и от Новосвит стоит, и еще там что-то такое есть, поэтому не думаю, что стоит это как бы хранить на какие-то поездки, поэтому, наверное, я здесь попробую, чтобы хотя бы понять. Потому что, ну, я использовала вот эту маску, потом я использовала, после этого наносила сыворотку, ну, такую, и потом я нанесла, у меня одна была сашетка вечернего крема, ну, как бы нормально, точно ничего плохого не было. Ну да ладно, это видео буду завершать. Если оно понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Мой инстаграм 3 семерки рыжие 3 восьмерки. Благодарю вас за просмотр. Пока-пока.